он исчез, я остался один. Кровь с ладони упала на снег. Ярко-красный узор судьбы. Так рисует не Бог, человек. Добирался домой пешком. В голове бушевала стихия. Саму жизнь оседлал верхом. Погоняю кнутом в эйфории. Бесконечную ночь показалась. Глаз своих не сомкнул до рассвета. Все лежал, потолку улыбаясь. Вдруг ударила мысль, как кастетом. Если я получил письмо, почему все вокруг как было? Со мной рядом опять никого. Тот же я и та же квартира. Те же свечи, тот же рояль. Побежал к зеркалам в гостиной. И в глазах все та же печаль. Недоверчивый взгляд, звериный. Будто даже в своем отражении я выискиваю обман. Этот взгляд, как и прежде, не верит ни улыбке чужой, ни словам. Может, времени больше надо? Столько судеб с моей сплелись. Кто-то мимо прошел, кто-то рядом. Нам теперь нелегко разойтись. Отбиваясь от мыслей тревожных, вдруг услышал шаги за окном. А там друг мой с конвертом черным. Добрый ангел, судьбы почтальон! Он с улыбкой махнул мне рукой, в щель дверную конверт пролез. Крикнул я: «Подожди, постой!» Дверь открыл, а он уж исчез. Я конверт тот раскрыл и вижу, почерк мой, но какой-то другой. И слова не мои, чужие. Здравствуй, я. Ты мой герой. Забилось в груди так гулко. Молотком отбиваясь в висках. В голове закрутилось все жутко. И тут чувствую слезы в глазах. Пусть бегут по щекам на свободу. Я их долго в темнице держал. Сейчас на ладони у Бога. Он мне ангела с неба прислал. Вдруг почувствовал холод спиной. Голос тихий мне: «Здравствуй», сказал. Тишину будто резал пилою. Этот голос я сразу узнал. И пока он лица не увидел, я ответил ему: «Привет!» Незаметно свои слезы вытер и за пазуху сунул конверт. Повернулся, смотрю на часы, говорю: «А ты что так рано? Ты в другой раз на время смотри, но лучше звони заранее». «Тоже рад тебя снова видеть, хоть прости и без слез в глазах, но зато я принес нам выпить. Вив Клико, 1935. Слышал я, что ты свет несущий. Про шампейн никто не писал. Ты не стой ноги утром встающий, не зевай и бери бокал. Посмотри на часы, только 10. Дьявол к небу ладонь протянул. Рядом с солнцем зажегся месяц. Он рукой их скривил, извернул. Завертелись стрелки часов и вперед побежали вмиг. Небо темное, россыпи звезд. Месяц улыбится, как гробовщик.
свет мне лицо освещал, я до края наполнил бокал. За тот фокус, что ты показал, сейчас день моей жизни пропал. Со мной выпьешь, я лучше с собой. Ну а мне веселее в компании. Отчего ты угрюмый такой? Душа требует покаяния. Мне не нужен настройщик души. Там натянуты струны без фальши. Но бренчать на них не спеши. У них как у ружья отдача. Вот бы ты меня пристрелил. Из ружья, да хоть с пистолета. И в живот. Я б страдал и скулил, что приставили душу к ответу. Мне бы отец наказание скостил. Все же мученик и страдалец. Ну, не слушался. Ну, грешил. А быть может, и вовсе простил. Если бы это было возможно, ты б давно висел на суку. Люди жизни лишают безбожно. Так, от зависти к кошельку. Это грустная, горькая правда. Но ты знаешь, тут я ни при чем. Я родному старшему брату говорил не поить их вином. Лицедея разные для всех. Кем угодно явиться могу. Я и похоть, и зависть, я грех. Все, что люди желают врагу, эту роль мне отвел отец. Я за мыслями злыми слежу. Ты не первый на свете хитрец, не желавший зла никому. Может, и не желал, но делал, да и в мыслях мятежным был. Эту жизнь выжимал до предела. Наказание свои заслужил. Наказания твои ничтожные. Пощадил тебя Бог и судьба. Пощадил, значит? А что же, Бог всех любит, а бросил тебя? Взгляд его прожигал до костей. Все сжималось от страха внутри. В тех глазах миллионы смертей. Голосами мне в мысли ползли. Дай же мне заглянуть в твою душу. Что укрыл ты в ней от меня? Он все знает. Увидел, подслушал. Что ж теперь, гореть так дотла. Это правда в Священном Писании, что ты первых людей погубил. Среди ангелов поднял восстание, за что Бог тебя крыльев лишил. Этим двум я всего лишь дал фрукт. Плод запретный, с древа познания. Ну, умнее стали. Чуть-чуть. Что ж за это их гнать из рая? Было скучно всем, нечего делать. Бог планета пошел создавать. Мне велел этих двух проверить. Сам бы я не полез в святой рай. Так зачем он изгнал тебя с неба? Под землей раскопать нам метро? Я есть зло. Без меня во что верить? Что добро побеждает? Добро? Вы во мне нуждаетесь сами. Вот пришел святой к людям с добром. Забросали в ответ камнями. Им добро показалось злом. Потому я и есть на свете. За поступки учу отвечать. Чтобы глупые Господа дети зло могли от добра отличать. Я есть карма. Я есть наказание. Я правитель судного дня. Путь к добру — это боль и страдания.
его ценят лишь после зла. Как, наверное, трудно тебе беречь хрупкий баланс в этом мире, затемнять Божий свет на земле. От добра не бесились, чтоб с жиру. Интересный ты собеседник. За фасадом упрятал суть. Ты на шею повесил крестик? Не могу в тебя заглянуть. Может, хватку ты потерял? Или зрение уже подводит? Отдохнул бы, к морю слетал. Ты же жаркую любишь погоду. Юморист, но каков наглец. Не забыл, что пред тобой дьявол. Насмешил мудреца, глупец. Вот теперь мне точно конец. Сколько лет прошло с нашей встречи? 3 года. Ты начал скучать? Год земной так быстротечен. Так тебе уже 35. Ты, мой друг, наломать дров успел. А когда у тебя день рождения? Ты подарок отправить хотел? В январе оно, на крещение. В светлый праздник Божьей Десницы поздравлять я уже приходил. Ты же помнишь, пустые глазницы, силуэт, и в честь тебя пир. Не припомню. Давно это было? Я и сам, если честно, забыл. Но однако же, как было мило. Ты как пес побитый скулил. У меня работа с утра. Пойду спать, если позволишь. А бокалы не мой, уходя. Или ты их в карманах уносишь? Был мне друг, теперь обижаешь. Так и сердце мне разобьешь. Говорят, ты с судьбою играешь. Себе письма в прошлое шлешь. Мое сердце даже не билось. Кувырком полетело в кювет. Умоляло, на волю просилось. Но я лишь ухмыльнулся в ответ. Это все, наверное, слухи, что помощнички мои плодят. Они вечно жужжат, как мухи. Людям лгут, а демонам льстят. Интересное, значит, дело. Там доносят лгуны и льстецы. А ты, вместо того, чтобы проверить, плодишь слухи, что шепчут лжецы. Я проверил. Все вижу, как раньше. Это важно отцу моему. Ты по скользкой дорожке шагаешь. Заиграешься, в ад утащу. А я думал, ад на земле. Раз уж ты среди людей обитаешь. Может, все мы в одном котле? Ну, а ты нам огня подбавляешь. Ни котла, ни огня. Даже свечки в аду не было никогда. Лишь кромешная тьма навечно, одиночество и пустота. Молишь Бога, не слыша свой голос, ни души не видя вокруг. Твоим страхом питается Фобос, вечный холод, единственный друг. Звучит как замечательный отпуск. А с собой можно взять ноутбук? Навести там любого логос, раз никто не мешает вокруг. Ты мне нравишься, искренне, правда. Я б с тобой и в аду посидел. Но от жизни твоей Богу надо, чтоб ты верно ее пропел. Thank you.
Дьявол пальцами щелкнул и вмиг испарился во мгле ночной. Словно был лишь видение, двойник. А беседу я вел сам с собой. Вдохнув медленно и глубоко, я пытался держаться спокойно, только сделать что нелегко. В тишине смех прорвался невольный. Хохотал до оскомины, дико! Успокоиться не было сил. Обыграет меня многоликий. Ну, хоть в партии. Я победил. Может, Богом и создан на свете, только мыслей он мне не диктует. Я хочу за слова быть в ответе. Пред людьми. Пусть они меня судят. Я устал. Я смертельно устал. Хочу пир. Хочу карнавал! Чтоб весь мир одну песню орал. И амнистии Бог раздавал. Чтобы тем, кто слезами умылся, от улыбок аж скулы сводил. Чтобы всем, кто небу молился, счастье спрятать некуда было. Кто же мир наш таким создавал? Я ведь честно пытаюсь понять. Королевство кривых зеркал, где рождаются, чтобы страдать, зачтется на небе. Потом там и рай, и любовь поджидает. Там все дружат за полным столом. Пир для тех, кто в жизни страдает. Что урок не усвоил, я знаю. Еще верю в добро и людей. Только щек больше не подставляю, а словами пинаю чертей. Мы не знаем, каков Божий план. Коль мешаем, прости дураков. Я за жизнь эту пью из горла. И не чокаясь, за любовь. Не дождусь я от неба ответа. Значит, выпьем еще за свободу. Она ждет меня в черном конверте. Жизнь, что станет мне третьей по счету.